вот эти самые стуки, неважно, это хлопок в ладоши или это будет стук в какой-то инструмент, делается для того, чтобы зафиксировать уже произведенное действие или сделать акцент, как некую паузу в речи, перед тем, чтобы сказать важные слова. Он желает выразить свою волю в звуке и распространить ее во всех направлениях одновременно, а кроме того, властно сообщить свое намерение всем, кто живет благодаря дыханию, и призвать их всех к свидетели своего слова. Руки символизируют способность к исполнению этого намерения, а колокол – сознание мага, возвышенное до уровня музыки. Ударить жезлом значит провозгласить фиат творения, фиат да будет. Чаша вибрирует восторгом мага, вкушающего духовное вино. Удар кинжалом как сигнал к битве.